ночью, ночью это, они выходили на боевые позиции, на караванные пути, днем прятались, скрыться, отслеживались, вот, где покажем мы и все эти дела. Вот группа, спецназовская группа, видите, как она оснащена, оснащена. Срок действия этой группы именно за 5 суток. То есть в ее 5 суток. можно представить жаркий именно климат, это другое фляри. Э, э, фляги, Поэтому не сколько брали э, сухой паёк, сколько брали воды и боеприпасы. Почему боеприпасы? Потому что пока стреляет, знаешь, живой. Вот, Кончились боеприпасы, сами понимаете, что может быть. Это вот именно выдвигается, выдвигается вот, Алихель. На Алихеле все это, это было. Посмотрите, как делают. Вот ребята идут все в боевом положении. Вот занимает, занимается... В горах занимает свою боевую позицию. Боевую позицию. Почему? Потому что вы знаете, Афганистан за горы. Вот, вот как именно пробирается десантная группа, группа вверх для того, чтобы занять высоту и перекрыть путь караван. Почему? Потому что надо хребет преодолеть и выйти на караванные пути. Потому что именно надо еще выбрать этот путь, где найти, где, где они идут, Ну, уже знали все. Но это именно вот постановка боевой задачи перед десантированием. Здесь ставится да, постановка задачи. Вот это именно стоят готовности работники особого отдела КГБ, которые вместе со спецгруппами уходили на караванные пути. Я им ставлю задачи. А вот смотрите, как вертолет не мог сесть в такой местности, и вот обратите внимание, он зависает на 2-3 метра, и идет десантирование. То есть выпрыгнули и сразу уходят. Это вот такая сложная было занятие высоты, хребтов, вот это вер вертолет выполняет такую задачу. А это дуэль называется. Вот наша артиллерия, десантно шуровой бригады, ведет, корица непосредственно с духами вот такой дуэль. Видите, и по нас стреляют, и мы стреляем, ведем такую, кажется, вот. ну, я думаю, что из хроники Великой Отечественной войны, вы видели, как то сюда? А это вот в которые мы видим. Вот это именно уже на боевой позиции минометчики, минометчики выбрали позицию вот, и ведут обстрел вот, именно банформирования. А это вот элемент засады. Что такое засада? Значит, разведчики Выбирали очень удобное место для проведения засады. На караванном пути, где-то в метрах 60-80 метров, не дальше, они именно маскировались, маскировались для того, чтобы именно по каравану. Караваны, караваны формировались в Пакистане, но не все караваны были с оружием. То есть Караваны, они мирные были, и к этим мирным присоединялись и шли, и душманы, говорится, душманы шли, несли оружие, несли деньги, несли именно важные документы, с ними шли советники, специалисты, а там были, говорится, очень много Кого-то когда не было в Афганистане, и китайцы, и Саудовская Аравия, и Иран, и Америка, и Пакистан, и Италия. Вот я потом уже еще покажу, что было. Вот это вот маскировка наших разведчиков, что и как. Вот один с автоматом, а другой с крупнокалиберным пулемет называется утес. Это очень сильное грозное оружие, которое все было. Вот еще один, видите, как замаскировались вот, кругом камни-то. Да, вот на переднем плане мы видим АГС. Что такое за АГС? Это гранатомет автоматический, который стреляет на тысячу метров, на тысячу метров гранатами. То есть очередями, как с пулемет, он бьет, вот, и бьет вот, такие маленькие гранаты. И все это 7 метров сплошное поражение. Вот, вот такое. Перенос. Вот, смотрите, перенос. Вот именно пленный, пленный дух. Наши ребята нагрузили. Вот видите, лента большая такая. Это именно вот эта лента, лента, это именно гранаты, которые вставляются в вот этот АГС. Вот идет, вот, вот, видите, какая экипировка. Ребята идут по какой местности. Вот непосредственно, непосредственно, говорится, заняли позиции десантники Лизавшего рота в обороне, говорится, для того, чтобы, видите, заняли ребята позиции. Снайпер, работает снайпер. А вот уникальные снимок, Значит, вот этот захват кишлака. Ребята, ребята заняли огневую позицию, ведут бой, бой с э, душманом, который в кишлаке. А сейчас следующий кадр, вы посмотрите, пошли в атаку. Вот в атаку, смотрите, видите. Ну, не так, как кино показывает, а вот вам обыкновенно в атаку штурмовики вот бегут в атаку. Все это. это в горах захватили, говорится, пленных, имени душманов, и сразу же там идет допрос. Допрос, но ну, мы покажем вам э, большую банду из которые все это на дневке. На дневке именно разведгруппа, разведгруппа, которая, э, которая вышла по бомбе э, с На переднем плане видела это капитан Асабис, а это ребята, спецназовцы, все, видите, ребята веселые, наличные. И никто не знает, что буквально через некоторое время придется вступить в бой с превосходящими силами противника. Я вам скажу, что это на фронте 300 метров все могли расположиться именно боевые группы. А боевые группы тройки, не двойки, а по три человека. Вот на фронте. А караван растягивался на 3-5 километров. Понимаете? И он шел ночью. И это надо было выбрать, выбрать Сердце каравана, что-то мы говорим сердце каравана. Именно там, где и шли душманы, я которые и шли с оружием, которые и шли с боеприпасами, которые и шли с советниками, все это. Вот. Но мы уже как разведчики, мы уже знали разведпризнаки, признаки. Почему? Потому что, как правило, и шли возле них это охранение, их охраняли, особенно если это советники были все-таки. Вот. И в этом плане от ребят требовалось одно правильно, правильно распределить огонь, не бить мирных, а бить тех, кто действительно, кто идет с оружием, кто действительно сюда. А вот уникальный тоже снимок. Он сделан буквально в 70 метрах. Это с засадом, мои работники фотографировали. Вот идет разведка. Видите, это караванная разведка, идет первый, вот видите? да, это головной дозор. Он не пускает головной дозор, он идет первый, а через несколько километров уже пошел караван. Они с ними связаны, вот видите, пошел караван. Вот ючные, видите, да? Вот ребята из-за укрытия, видите, насколько близко было, снимали все, а потом уже огонь открывали. А вот уже результат. Видите, вот сидят душманы, душманы, душман, вот эта банда, которую захватили, а хлопцы наши празднуют победу на ишаках, на все это, радуются. Что еще было? Когда брали караван, брали караван, с днем брали караван, мы не разрешали к никому подходить. Почему? Пока не подойдет бронегруппа. У нас всегда, когда выходили, да, это такой закон был, когда выходили разведчики, возле штаба дежурила бронегруппа. Бронегруппа, это именно э, штурмовая группа такая, она на броне была, готовая в любой момент. И как только по рации, а и шо ради молчания, по рации был условный сигнал, когда давали, что забили караван мы туда вылетали. Приходилось мне туда это вылетать на, на броне буквально, ну сколько там, 30-40 километров мы на броне за час, за два, хотя там все то прибывали. Для чего это? Для того, чтобы, как говорится, не подошли другие силы душманов и не побили наших ребят. Поэтому бронегруппа выскакивала туда, и непосредственно уже мы тогда делали именно оборону и непосредственно, непосредственно забирали плены, оружие, вооружение и приходили все это. Вот конкретно банк формирования. Видите, банку взяли наши спецназовцы. И тут же, тут же, говорится, идет допрос. Почему? Потому что очень важно среди них выявить, выявить говорится, советников и э, специалистов. Это ставило задачи, центром ставило задачи. Почему? Для того, чтобы мы могли использовать наши пропагандистские цели, а вмешательство иностранных государств в дела Афганистана и участие в их в действиях. Поэтому первым делом именно проверялось. Но я вам скажу так, как легко было проверять. Значит, э, эти душманы, душманы, но ну, вы знаете, что они как мусульмане, там, э, типа, обрезание там делается, все то. А еще, еще, у них никого наколок нет. И зубопротезирования нет. Поэтому первые это признаки, по которым мы определяли, если с зубопротезирование и с наколками, сразу видно иностранец. Не, это не, не этот. Ну, уже ж, такие тоже изучали признаки. Вот допрос, видите, оружие захваченное, допрашивается непосредственно нашими разведчиками. Это вот банда, которую привели, меня в особом отделе, они фотографировали, мы их сразу и с каждым, с каждым именно пленным я беседовал, именно проверял, кто из них связан со спецслужбой, что и как, и потом уже после вот этого именно допроса моего, мы передавали их в управление МГБ, управление МГБ, это их дело, и пусть они этим занимаются. Вот я допрашиваю главаря банды, вот карта лежит, все это, нам трудно было его среди этих пленных найти, но мы нашли его, ему 36 лет. И самое интересное, он и шел, и шел с отчетом, с отчетом. Вот. У них же там по фронтам, вот, за свой фронт, и там описывали, сколько они сбили самолетов, сколько они избили вертолетов, сколько убили наших именно военнослужащих, сколько подорвали этих БТР. За каждого в этом случае, за каждый самолет, за каждый БТР была установлена такса. Так, да, то да, ли так, платились одели, они все что-то. И вот на карте, на карте, вот я карту разложил, и пока он показывал, где, что, как надо. А вот это сведение у него находилось в подкладке. У, у него же такая вот молот видели, среди азиатые, халаты длинные, такие, ватные все. Вот такой вот именно. Вот, вот еще одна банда. Такой снимок вот прошел по многим книгам, все это вот. вот конкретно, видите, сидят уже такие. Все молодые ребята, все это. Вот на переднем плане гранатомет. Гранатомет, племет, автомат. Вот, все. Этот не успел выстрелить по нам, видите? Гранатомет еще не выстрелил. Но наши разведчики упредили его и закосили. Это мы идем по ущелью. Вот в центре это мы взяли его с тюрьмы проводника, бывший именно главарь банды. Вот, непосредственно, непосредственно я со своим водителем вот, а мы как раз по ущелью, он нам показывал, где банда останавливается, где что, как там. Вы понимаете, там же такого нет, и поэтому, как мы туда подходим, мы сразу раз, и сам убежали. Но ну, это после выхода нам всем воинам-интернационалистам вручали такие президенты Верховного Совета, воины-интернационалисты, э, такие именно э, гранаты, грамоты, вот, и все это было. Это в 50-м учебном центре, выше 9-й бурятского назначения, памятник 65 погибшим воинам, спецназам, разведчикам, которые есть, но ну, мы в следующей именно в нашей ленте покажем более детально это все. Это, как мы... Вот на гранитной плите выбиты все их, их имена, но они не только с Кировограда, а со всех концов да, советники, это наши, кто был в бригаде, воевал, и кто погиб в Афганистане. Это вот видите, советники. Первые в 80-м году они ушли в Афганистан и были советниками командос. Что такое командос? Это афганский спецназ, разведчики, диверсанты. И вот наши офицеры, подполковники и полковники, которые были там. И все, видите, награждены боевыми орденами. Все это вот, Мы видим Федора, Гузенко, Банькова, Сербина Александра Ивановича, Эдуарда вот, Иванова, Эди Ковсетова. Ну, на 9 мая, наверное, вы видите нашу коробку, которая идет. Это именно наши 9-е бригады ветераны. Вот, вот видите, вот, на 9 мая. Вот.